Горит купальский костер. Мы сидим с Гилмором и смотрим на него. Вот ангиля, да. Цикады, закат. Мы попросили помощи у рода. Что мы еще с Гилькой сделали? Что я прожигала все эти дни? Смирение и полная покорность высшим силам. Что будет, то будет. Удивительный июль распахнул перед нами двери. Вчера мне подбросили. В сообществе в телеграм-канале я выложила этот текст. Вчера мне подбросили текст 2-летней давности, в котором я поняла, что все это время прожила в дне сурка. И из матрицы нужно выйти сейчас, сегодня, в эти дни. Потому что бесконечный день сурка. Потому что мы ходим по кругу, и многие из нас ходят по кругу сейчас. Сейчас повод выйти из матрицы, сейчас меняется пространство. Очень многие девчонки рассказывали мне, в эти дни тоже плакали, лежали, не было сил, не было желания жить, не было желания двигаться. Что еще? Отчаяние, ревность, все то, что оставалось последними блоками, недопрожженными, недопрожитыми блоками. Посмотрите, выходит сейчас, выходила в эти дни, как будто последний рывок. Да, новолуние, Купальская ночь. У нас опять с праздником совпали астрономические явления, да, дающие огромную силу всему. И вот как будто вот девочки, которые работают со мной, наше сообщество, мы идем на одной волне, мы двигаемся одновременно, мы двигаемся все вместе, у нас одна программа. Мы помогаем друг другу, да, все, кто со мной в резонансе, помогаем друг другу. И пространство помогает нам, потому что чем больше до нас, тем больше вот это вкладывание в пространство. Что из этого следует? Последние блоки. У меня был последний блок, да? Полное доверие к высшим силам. Когда я пришла и сказала, хватит. С меня хватит. Пусть будет, что будет. Если нужно выйти на следующий круг, мы выйдем на следующий круг. Если суждено, значит суждено. Сейчас активизировались рода. Сейчас они нас будут забирать к себе. Соответственно, защищать от резидентов тех родов, в которых мы все это время жили, да, которым мы нужны, потому что магические женщины, магические мужчины нужны всем. Сейчас я возле этого костра просила защиты у моего рода, у рода, в который я иду, у рода, в котором я родилась изначально, от того рода, который присвоил меня и не желает исполнять договор. Когда они подписывали договор, они еще не знали, да, кого им подбрасывает на воспитание. Когда договор принимался к исполнению в прошлом году, они еще не знали, на что я способна и куда я пойду. Они не знали, что я ресурсна, они не знали, что я перспективна. Сейчас они хотят дать задний ход. Род моего архата взбеленился, возмутился. Я, соответственно, устала это все прожигать и, конечно, тоже немножечко поддалась всеобщей панике. Я сказала, не будет, так не будет. Что ж поделать? Гилмор, хватит разбирать забор. Ну, собственно, это протранслировало, да, прожглось последние блоки, страхи. Последние несоответствия моему пути. Последний страх перед этим путем. Подсмотрите прямо сейчас. Замечательный мужчина по имени Доля делает нам фонарь. Света у нас не было. Вон, видите, вон там, чуть левее дома. Света у нас не было здесь на улице давно. Вот, да будет свет. А вот она, лампочка, да будет свет. Видите, как здорово, да? А я думаю, на что смотрят собаки? Так вот, мои хорошие, да будет свет. Сейчас, вот видите фонарь? Сейчас прожигается вам путь. Сейчас зажигается для вас новый путь. Вы, мои замечательные девчонки, кто со мной работает, вы как фонарики, как маяки.
Конечно, вы притягиваете не только хорошие субстанции, да, но сейчас происходит то, что мы становимся видны своему роду, которому мы нужны. Становимся видны высшим силам, становимся видны своим мужчинам, своим истинным мужчинам. Понимаете? И те, которые нас распаковывают, наши родственные души, которые нас, да, распаковывают, показывают нам нашу женскую силу, распечатывают эту женскую силу, показывают, что есть еще надежда, что мы еще способны любить. Эти люди нас отпустят. Они отпустят нас спокойно. Они отпустят нас без проблем. Без проблем для них, без проблем для нас. И нам будет легко уходить с этого пути. В эти дни я хотела уйти с пути к своему архату, поэтому мне было очень тяжело. Вы видите, да, и грозы, и все на свете. И сложилось так, что я не могла ничего писать. То, что я транслировала, ну, совсем не то, что нужно. Это нужно было для чего? Для очередного осознания, что с этого пути не свернуть. Я имею право свернуть. Но мне тут же показали, что я должна буду отдать. Я должна буду за свою жизнь заплатить его жизнью. Мне показали, как нужно быть сейчас осторожными. Сейчас очень хрупкая ткань пространства. Она рвется по швам. Сейчас очень тонкая и очень хрупкая связь между нами и нашими мужчинами. Девочки, я попробовала, ничего хорошего там нет. Да, отвернуться можно, но готовы ли вы принести эту жертву? Поэтому, мои дорогие, с новыми силами я желаю вам в эту ночь, в ночь Ивана Купала, с 7 на 8 июля 2024 года, прожить это лето так, чтобы во всех 3 мирах сказали: ух ты, а она еще шевелится. Вон слышите, да, что творится? Мои хорошие, там бесы, да, за забором. Мои хорошие, мои дорогие, я желаю вам счастья, желаю вам воссоединения. Все слезы, метания, осознание предыдущих дней подарили нам новый путь. Мы выжгли что-то, что нам мешало. С новыми силами, с новым ресурсом и новым осознанием двигаемся дальше. Завтра в России День любви и верности. Вот посвятили целый день один этому аспекту жизни. Да? Желаю вам всем счастья, тепла, любви, воссоединения. Желаю вам всем набраться сил перед последним отчаянным рывком. Отчаянным значит, вы должны бросить все, что вам мешает, стряхнуть это с себя и двигаться дальше. Мои хорошие, это видео на фоне моего костра является ритуальным, является заряженным. Все в вашей жизни сейчас меняется. Меняется матрица пространства. Я хочу, чтобы ваше пространство сожгло так же, как я сжигаю старый хлам в этом костре, сожгло все, что мешает вам двигаться, все ваши блоки, страхи, неприятие. Те, кому было особенно плохо в эти дни, я предупреждала в предыдущем видео вас, да, девчонки, что именно это свидетельствует о том, что вы на правильном пути. Вас двигают, вами занимаются, высшие силы в вас верят и знают, что вы выдержите все. Все страшное позади, все страшное окончательно сгорело сегодня в этом костре. Я желаю вам счастья. Приходите,
Приходите ко мне, приходите учиться, вставайте в наши ряды. Вставайте об руку с теми, кто уже успешно двигается в направлении своего счастья. Возьмите его. Ваше счастье уже приготовлено вам. Если вы видите это видео, значит, вам уже пора взять свою силу в свои руки. Вам пора идти своим путем. Вам пора понять суть вашего дара, принять его. Вам пора обрести свое счастье. Мы с моими фамильярами и с духами этого места желаем вам, чтобы все ваши мечты о счастье сбылись. Сейчас чуточку камеру протру. Счастья вам, любви, мои хорошие.